Глава Ингушетии Махмуд Али Калиматов провел рабочую встречу с директором Ставропольского регионального филиала Россельхозбанка Алексеем Синокосовым и управляющим дополнительным офисом в республике Рустамом Курскиевым. Обсуждались вопросы, касающиеся развития аграрного сектора Ингушетии и инвестиций в сельское хозяйство. Как отметил глава, Россельхозбанк – один из ключевых партнеров агропромышленного комплекса, и власти региона рассчитывают на продолжение плодотворного сотрудничества. На встрече стороны также обсудили образовательный проект Россельхозбанка «Школа фермера», который этой осенью впервые стартует в Ингушетии. Проект призван помочь начинающим аграриям освоить основы ведения эффективного бизнеса. Власти Ингушетии работают над развитием промышленного потенциала республики, сообщил в своем телеграм-канале Махмуд Али Калиматов. Глава подчеркнул, что ярким примером является успешная реализация в этом году инвестиционного проекта по строительству завода алюминиевых сплавов ЗАЗ «Реал». Новое предприятие будет выпускать 10 тысяч тонн продукции в год и создаст 58 новых рабочих мест, что особенно важно. Калиматов отметил и успешный запуск проекта АМА при поддержке регионального фонда развития промышленности. Уже в сентябре планируется запуск производства, которое создаст 20 рабочих мест. Была отмечена и работа компании Сунжа Групп, агрокомбината Сунжа и проекта Best Brand. В рамках плановой работы по выявлению и учету памятников архитектуры сотрудники Джейрахско-Асинского музея-заповедника совместно с партнерами провели исследования наскальных строений пещерного типа на Столовой горе. Специалистами обнаружены локации 6 пещерных строений, бойницы, многоуровневые конструкции и уникальное углубление в скале глубиной почти 7 метров у 4-го строения. По предварительным данным, на склонах Столовой горы находится около 3 десятков подобных строений. Группа депутатов внесла в Госдуму законопроект, которым предлагается полностью компенсировать стоимость ОСАГО для инвалидов первой группы и детей-инвалидов или их законных представителей, которые имеют транспортные средства в соответствии с медицинскими показаниями. Инвалидам второй и третьей групп, имеющим транспортные средства в соответствии с медицинскими показаниями или их законным представителям, в размере 50% от уплаченной ими страховой премии по договору обязательного страхования в порядке, определенном правительством Российской Федерации. 21-22 августа в Ингушетии ожидается высокая и чрезвычайная пожароопасность. В Молгобекском районе 5 класса, на остальной территории республики 4 класса. В это время категорически запрещается разводить костры, использовать открытый огонь, бросать непотушенные сигареты и оставлять легковоспламеняющиеся материалы без присмотра. В здании НТРК «Магаз» прошла пресс-конференция, посвященная региональному форуму Общественной палаты России. О ключевых мероприятиях предстоящего форума рассказали эксперты в различных областях. Форум состоится 22-23 августа в досуговом центре и научной библиотеке ИНГУ. Тема форума в Северокавказском федеральном округе – «Величие России, сохранение наследия и многовековых традиций». Участники обсудят вопросы сохранения преемственности поколений, верности традициям, формирования высоких духовно-нравственных ориентиров для воспитания будущих поколений и укрепления национальной идентичности России. Ингушские предприниматели смогут получить поддержку для развития бизнеса в 3-м квартале текущего года. Максимальная сумма субсидий на приобретение оборудования составит 20 миллионов рублей. Компенсация затрат до 50% от стоимости нового оборудования или первого взноса по договорам лизинга. Льготные займы предпринимателям предоставит и региональный фонд развития промышленности. Процентная ставка до 5% годовых, срок займа до 5 лет. Приоритетные направления – это внедрение передовых технологий, создание новых продуктов, организация импортозамещающих производств, производство экспортоориентированной высокотехнологичной продукции. Госдума в осеннюю сессию рассмотрит законопроект о штрафах до 5000 рублей за опасное вождение и лишении прав на срок до 3 лет при повторном нарушении. Новые нормы могут заработать уже со следующего года. В настоящее время запрет на опасное вождение существует, но санкций за нарушение этого запрета нет. Предлагается за однократное нарушение штрафовать, за повторное нарушение – штраф и лишение прав по решению суда за опасное вождение. Один из авторов инициативы, глава Комитета Госдумы по труду Ярослав Нилов, отметил, что ни в коем случае не должна работать система фото- и видеофиксации в автоматическом режиме. Только в ручном режиме сотрудники ДПС составляют материалы, и все передается в суд. Суд рассматривает и привлекает к ответственности виновного человека, усматривает умысел и причинно-следственные связи.